Хорошо, давайте задушим собственное население. Что вы можете предложить местным Microsoft? Ничего. Ну хватит эту ересь нести... Э -э периода, вот это вот э -э новый истории Российской Федерации нету, вообще всю историю позор не нету. Что Я вы что... несете, а? Наша сильная страна но они пытаются ее сделать слабой. Меня? Садитесь, ну, это куда годится, а? самолет, это Стыки, зазоры, покраска, смотрите, просто мусор валяется, вот видите, под краской. Украина – это единая с нами территория, это наше внутреннее дело. Именно поэтому специальная военная операция, потому что мы, мы боремся, как говорится, внутри своей собственной страны. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Сьогодні я вам розкажу про те, наскільки розквітає російська економіка на тлі санкцій, ізоляції і того, що внутрішнє виробництво майже помирає. Але це не заважає розповідати пропаганді про те, що справді. На Росії справи йдуть тільки вгору. Але перш ніж розпочати і показати вам найцікавіше, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф», ну і звісно, коментуйте, почути і побачити. Раз на місяць ми бачимо історії, як російські літаки не літають, як відбувається якась поламка, щось що призводить до аварії, коли на землі, коли в повітрі. Одним словом, на сьогоднішній день я навіть не знаю, ким страшніше бути. СВОшником чи пасажиром російських авіаліній. Ну окей, окей, СВОшникам страшніше там 100% відсотків Т200. Тут що можна не встигнути або вийти із літака. І тим не менше, незважаючи на негативну статистику, яка за останні понад три роки тільки множиться на російському телебаченні, сперечаються. То що ж відбувається з російськими літаками? Одні експерти пояснюють, що ізоляція, санкції. Відрізання від західного світу вбиває всі промислові спроможності, всі сфери Росії, адже вони напряму були залежні від західного світу. Інші кажуть, стапе вишо Ми ж Росія, ми впереді планети всій. Хоча здається, що ті, хто все ж таки навалюють про спроможність російської авіації, занадто рідко нею користуються, а іначе якби вони сиділи в цій студії, ми просто руєм себе через ну яму, через тупік. Потому что то, что предлагается сейчас душить, это самоизоляция, это отсутствие технического прогресса. Извините, мы видим прекрасно на примерах нашего АвтоВАЗа, мы видим прекрасно на провале... А, Создание новых самолетов гражданской авиации. Ну, я, так, нет, слово провал. провал, провал, я да, провал там провал, есть абсолютно. отодвинутые сроки, Андрей. Это может, провал, давайте провал, мы, давайте мы будем сохранять авиационное спокойствие. Нет, провал и это и если у вас самолет полетел, а потом упал. Ага. Это, провал. это еще может быть будет. Потому О. что пока еще ни один самолет реально не летает. Какой это? самолет? А, а, МС-21. Не нет, МС-21. Серьезно! Хватит нести чушь. МС-21 МС-21 проходит только. Он вы еще больной что ли? Ну хватит эту ересь нести. Почему? Вы Я... посмотрите, смейте отчеты. Ну что вы посмотрите видео с летающим самолетом на наших двигателях? Что, что вы несете? А? Well, ну хватит 21, вот это уже откровенно, Ну, Извините меня, ну это куда И годится? Не а? Сертифицированный самолет это раз. Вы что сейчас сам... сказали, что он не летал. Ну О, что вы сейчас рассказываете? не летает. Хватит, да. рано, а не знаете, заниматься не не рутой, а? Я говорю, что не летает регулярно, и сегодня... Нет, вы начинали Нет. не с этого, вы сказали, что он проходит предполетные испытания. Да, и все. Что Еще все? Он сертифицирован да. Вы понимаете, что такое предполетные испытания и кто, испытание? Кто испытательная так, практика? господа? А, а, Андрей спасибо. Николаевич. Же это же самое, бесполезно держите, сейчас. Держите, держите, Мы тоже держимся. Душить, да. Договоримся. Извините, сколько ну, короче, Андрей всех, десятков? всех, надо, всех да, надо пригласить. и надо просто солью перед тем, как, как говорить и действовать. Потому что а что, президент у нас не думает, хотя бы, хотя бы а? душить Майкрософт, который не президент имел в виду, ну, Андрей Владимирович. Я не, не его, не президент. Я имею в виду тех, кто... Предлагает этот президент. президент сказал, душить надо. Так, Отвечать взаимностью. Я предлагаю, говорю о тех, кто предлагает ему это. Microsoft у нас, хотите, извините, пользуется десятки думает, да? миллионов человек в стране. Хорошо, давайте затушим собственное население. Что вы можете предложить вместо Microsoft? Ничего. Ты думать ничего надо, нет места. Вот это для это российского пап. либерала. Все, что это идет за границы, только нет. оттуда идет Абсолютно. технический прогресс. Нет, потому что это, это прогресс, было сделано, то, это что вы ре... сказали. Это реальная система. Где весь этот Чего технический у нас прогресс? А вы знали, что у россиян есть свой патриот, только не такой, как наш, западный, американский, дорогий, якісний и супер влучный. Нет, в них есть свой. У вас патриот. Власне, ми хочемо з вами поділитися оглядом на новенький вазік. Щоправда, спойлер: всі, хто його бачить, кажуть, що якість ну, просто жахлива, як і все, що в Росії. Коштує він майже 2 мільйона рублів в базовій комплектації. Але стики фарбування, все лайно під фарбою сміття, п'етлі, які криво встановлені. Всередину краще взагалі не заглядати, тому що хочеться перехреститись. Обшивка, яка болтається, двері, які потрібно, поки ти сидиш тримати руками, щоб вони звісно не відпали. Ну і найголовніше, найголовніше подушок безпеки там навіть і немає. Що ще потрібно, а точно, навіть магнітофон, ну тобто магнітола, і та китайська. Одним словом, цікаво, хто стоїть в черзі за національним патріотом, в якому якщо і щось робити, то хіба що помирати, от новий у вас патріот. стоимость автомобиля миллион девятьсот восемьдесят. То, что допы не включены в стоимость, это ладно, еще полбеды. Но то, что качество автомобиля ужасное, это, конечно, жесть просто. Смотришь, ребят, вот эти все места, стыки, зазоры, покраска, смотрите, просто мусор валяется, вот видите, под краской и везде так. Сейчас покажу задние петли, это вообще произведение искусства. Вот, смотрите, как так можно было сделать просто криво установлено. Допы установили, смотрите. Вот здесь, вот смотрите, просто резинку подложили, какую-то камеру. Вот на это. Это вообще трэш, конечно. Диски вот такие вот на автомобиле. Сейчас покажу, что внутри на этом автомобиле. Ну и багажник. Вот такой вот. Да, ребят изо дня в день вот почему на всех автомобилях вот эта обшивка болтается вот на всех неужели не здесь на клипсу еще одну поставить То есть закрываешь двери она все громыхает это полы скрипят, если что деревянные ну и салон ребят сиденья комбинированные подушек безопасности нету все пластиковые. вот видите просто элементарно не закрыто либо так должно быть не знаю короче Пытался я сюда присесть, максимально неудобно здесь. Как сиденье двигается то у нас. Ну и в салоне смотреть. Два рычага. Здесь у нас кондиционер, круиз-контроль и магнитола китайская, это штатная. Все, здесь, видите, ничего нету, зеркала нету. Здесь для пассажира зеркальца. И то криво установлен, смотрите. Да. Ну и все, вот такой вот у вас патриот. Подогрев передних сидений, кондиционер и АБС должен быть. Но это не точно. Ремни с регулировкой. Вот это люкс. И вот такой вот роль. Без кнопок, без ничего. Серді братавої комп'ютер на приборці. Ой, ви подивіться, що це відбувається? Маленькі люди, які поза політикою ні в чому не розбираються, повністю делегували всю владу і управління державою Путіну. Тут раптом заговорили. Якийсь росіянин в російській мілітарній формі каже, що те, що відбувається в Росії, це ганьбисько, і Путін має нести за це відповідальність. Хто ти воїн, Розлагінься. Каже, що в армії і на фронті повна жесть. І саме Путін знову ж таки має за все нести відповідальність, бо виходить так, що все найкраще. А це зараз нічого, але все то Путін, а все погане то хто завгодно, тільки не центральна влада. Тож здається, що абсолютно логічні питання і теми піднімають росіяни. Давайте більше. Давайте, зрештою, хай росіяни не записують відеозвернення до Путіна. Путін помогі. У нас січать потолок, у нас ніто то ремонту, наша дома не відстраюються. Ні, ставте питання, руба. Путін твою мать, що ти надіяв з Росією? Є ти Верховний Головнокомандуючий... то он должен соответственно быть ответственным за то, что происходит в армии, на фронте, в производстве, в сельском хозяйстве, в образовании, значит, здравоохранении, в науке. Ответственность на человеке. Но говорят, он ответственен за внешнюю политику. Вот тогда надо ставить его главой мир. Я так понимаю, или я ошибаюсь? Вот все, что сейчас происходит, позорный, позорный э, период, вот это вот э, новый истории Российской Федерации нету, вообще, всю историю позор не нету. Возможно, себе банкирщина и уже Дмитрий, блин, вот, вот примерно то, что происходит в стране. Понимает? Это страшные вещи. она нам говорят, вы не лезьте и не а Вот я сейчас слышу опять возмездие, орешники надо ударить. Да и какие орешники, какое возмездие? Мы, атакующая страна, мы должны постоянно наступать, мы должны работать по ликвидации военно-политического руководства страны агрессора врага нашего неприятеля. Понимаете, в чем дело? Но мы отвечаем, мы ответили на удары туда-то. Что значит ответили? Мы должны постоянно идти к победе, если мы хотим достигнуть целей. Подождите, а, говорят, что террористический акт. Ну какой террористический акт, если это, это совершают а, значит, силы, войска а, специального назначения? Это неприятие в рамках веду ведущей войны. А что это? Какая это? Это нормальная диверсионная, э, диверсионная работа, которую мы должны были проводить сначала, но мы ее не проводим. Значит, в России вытравили всю оппозицию. Не існує никаких независимых альтернативных медиа. За любую незгоду с тем, что делает Путин. Будь-яку критику війни одразу шалені терміни. Тобто зачищена поляна в Росії просто максимальна. І тим не менше, виходить депутат Держдуб і на голубому глазу каже про те, що в Росії діє вдумайтесь, Нацистське підпілля. Нацистське підпілля. Мовляв, американці в це роками вкладали шалені ресурси, аби розкачати російське суспільство. Кажуть про те, що в Росії. Велика кількість національностей національної республіки і не тільки і це сила Росії, але, мовляв, саме через національні республіки і намагаються хитати Росію. До речі, ми часто вам показуємо, що і справді в республіках, Валтає, в Алтаї, в Башкірі відбуваються акції протесту, мітинги, багато чого в регіонах не подобається, що робить Москва. Але виявляється, це і є нацистські підпілля. За словами депутата Держдуму, вдумайтесь, в России 80 тысяч шпыгунив. В России они пытаются устроить конфликт между разными этносами Российской Федерации, проживающими здесь, там некоторые живут тут тысячу лет совместно. Потому что при создании российского, русского государства первого, это сразу было 150 национальностей. Поэтому это наша особенность госстроительства. Наша сильная сторона. Но они пытаются ее сделать слабой то есть раскачать конфликт. Раскачка конфликта идет, для этого созданы специальные организации, мы их называем нацистское подполье. Такие же были на Украине, подчеркиваю, ну вот созданы они в России, и в интересах них американцы вкладывают сюда деньги, ресурсы, поддержку и специальные операции. Таким специальным операциям по укреплению власти, возможностей нацистского подполья, например, относился теракт Крокусе. То есть Заказчик главный, а киллер мог быть кто угодно, хоть мексиканские картели, понимаете? Вот они наняли таких киллеров, поэтому очевидно для нормального человека понятно, что задача этого теракта раскачать единство и запустить ликвидацию страны. И, естественно, нормальный человек рассматривает этот теракт как удар врага, перед которым надо сплотиться, вот как перед ударом, например, беспилотников, вот как сейчас, да, или там наступление врага на, на на нашу территорию. Но есть люди, группы, специально подготовленные из числа вот этих 80 тысяч шпионов, о которых говорил глава службы внешней разведки Нарышкин, которые те вещи, которые должны нас сплачивать, наоборот, используют, чтобы они нас разъединяли. И происходит дивный заход. Такой себе съезд добровольцев Донбасса, которые обговоряют вопрос, что нужно сделать заради перемоги. Я ж постоянно наводжу эти примеры, как Лаптия Аладдина, Сказав, що ви вже давним-давно перемогли в СВО і навіть перемогли всі країни НАТО. Виявляється, треба знову піднімати це питання. Далі навалюється так багато тем, що я навіть не зрозуміла, це добровольці Донбасу або це якісь володарі світу, і Конституцію треба поміняти. І Сполучені Штати Америки не просто так раптом полюбили Росію, Америка просто злякалась, тому що в Росії, як ми знаємо, змінили ядерну доктрину. Це та, яка каже про те, що. Навіть заліт ворожого дрону, ми вже мовчимо про ракети, розв'язує руки росіянам для нанесення ядерного удару. Ну, да, ви це малюкою Буданову. Розкажіть далі, звісно, історія про те, що завдання знищити Росію в Трампа все одно нікуди не поділося. То він любить чи хоче розвалити Росію? Я вже заплуталася. Ну і зрештою, найголовніше треба розслідувати питання розвалу радянського союзу. Ну, та. Найміть Шерлока Холмса, покличте доктора Ватсона і встановіть обставини. Бо що кажуть добровольці Донбасу: Україна це їхня територія. Правильно, не ведіть війну, не обстрілюйте Україну, йдіть до міжнародного суду і там вирішуйте. Хай люди теж поружуть із вас, ну не тільки ж ми. Папірово, хотів би вас всіх поблагодаріть. Ніски вам всім поклон. А ми зі знаходимося в тилу. Ви на передовой. Вот, я не только занимаюсь волонтерством, также занимаюсь информационной войной. И вот Журавлев Алексей у нас сказал по поводу смены Конституции, по поводу победы. И вообще, что сейчас происходит? Да, вот вы заметили, как поменяли Соединенные Штаты Америки свою риторику? Они поменяли ее не просто так начали любить Российскую Федерацию. Они поменяли в результате того, что мы сменили ядерную доктрину. Теперь мы имеем право создавать угрозу непосредственно центру принятия решения. Соединенным Штатам Америки. И вот что делать нам, чтобы сегодняшняя ситуация реально победить? Чтобы реально победить, всего три шага для победы. Чтобы победить, надо знать, кто принимает ключевые решения. Сейчас США уходят из-под удара, потому что мы раньше не имели права бить по ним. Мы не, У нас был ответ на встречный ядерный удар. То есть мы э, будем уничтожать Украину, не будем трогать Америку. И теперь мы можем бить по тем, кто поставляет оружие наемников и так далее, и так далее. Они испугались, создали вид, что они нас любят, одной рукой они нас гладят, другой рукой они э, заставляют своих марионеток Запада и Украину продолжать с нами боевые действия. И они так и дальше будут делать. Э, Александр Юрьевич у нас говорил, что э, Трамп у нас э, вроде хочет дружить, но я сомневаюсь, действительно сомневаемся, Почему? Потому что у него как была задача уничтожить Россию, так она никуда не делась. Что мы можем сделать, чтобы реально победить? Чтобы реально победить, нам еще надо два шага сделать до победы. Два шага. Это первый шаг, это смена Конституции, где прописать суверенитет Российской Федерации. Вы представляете, что у нас сейчас творится? У нас Международный валютный фонд, он управляет Центральным банком, то есть нашим кошельком. Центральный банк уничтожает нашу промышленность, включая военную. Он гробит просто-напросто, не дает развиваться, не дает защищаться. Также он, это вторая позиция, то есть менять Конституцию обязательно. Третье, третий вопрос. Это надо э, провести, вот сейчас говорит Антон Кобяков, да, помощник, э, советник президента, говорит, что необходимо расследовать развал Советского Союза, потому что Украина это единая с нами территория, это наше внутреннее дело. Именно поэтому специальная военная операция, потому что мы... Боремся, как говорится, внутри своей собственной страны. Если наш суд, Верховный суд, а теперь он Верховный суд Советского Союза, так как у нас в Конституции прописано, что мы правопродолжатели Советского Союза, принимает решение, что Украина вышла незаконно из состава, то международное право становится нарушением. И таким образом... Мы Хорошо, спасибо большое. Вместе победим. И на этом, друзі, у меня все. А ви, звісно ж, під завершення нашого випуску не забывайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. Ну і звісно, пам'ятайте, що ви можете фінансово підтримати незалежну журналістику та роботу youtube каналу Курбаново Лайф. Всі реквізити ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф. Цю інформацію ви легко знайдете на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!